Олена Коваленко, ініціатор та організатор а, третьої благодійної барахолки. Що це таке? Ми зараз поговоримо. І Андрій Бурим, український шоумен, резидент Comedy Club Україна. Вітаю вас! Здравствуйте! Всім привіт! Бачите, у нас сьогодні тема благодійності буде в ефірі, і ми про це хочемо з вами поговорити. Перше питання до Олени: розкажіть про явище благодійної барахолки для тих, хто про це ще поки що нічого не знає. Рассказываю. Значит, у нас третья благотворительная барахолка. Первая была у нас 9 июня. Сначала это был такой проект, который, ну, то есть мы его организовывали, особенно ни, ни на что не надеясь, но эффект ожидания не то, не то что оправдал, а более чем. И поэтому мы сейчас организовываем уже третью благотворительную барахолку. За первые две благотворительные барахолки мы собрали 350 тысяч гривен. Ну, а про мету, власне, этих заходов, куда гроши потом направляются? А, у нас есть команда волонтеров, которые, собственно, и организовывают барахолку. А, это 10 девочек, и мы своей целью выбрали помощь детям, потому что дети – это самое главное. Поэтому все деньги с благотворительных барахолок мы отправляем детям. Каждый раз на каждую благотворительную барахолку мы мы определяем определенные целевые проекты, под которые идут деньги. Мы о них заявляем, заявляем об этих фон, об этих проектах. Все участники, которые участвуют в благотворительной барахолке, знают, куда пойдут эти деньги. И в частности на третьей благотворительной барахолке мы определили для себя два проекта. Это, значит, первый первый проект – это фонд таблеточки. Они помогают онкобольным детям. Деньги пойдут на закупку лекарств для онкобольных детей из Ахмадета. К сожалению, в этом году государство не провело ни одного тендера по закупке этих лекарств, поэтому только помощь как бы, волонтерской и благотворители помогает этим деткам лечиться. И второй, второй проект ⁇ это было такое реалити-шоу за стеклом с Максимом Бахматовым целый месяц, где он собирал. 1 миллион гривен для а, детей с пороком сердца на оклюдоры. Оклюдоры ⁇ это такая штучка, которая через очень простую операцию делает ребенка с пороком сердца абсолютно здоровым. Максим собрал, по-моему, миллион триста тысяч гривен, и часть из того, что мы выручим на благотворительной барахолке, будет передана также в этот проект, потому что в Украине ежегодно рождается 500 детей, которые требуют таких операций, и, к сожалению, в этом году государство тоже не закупило ни одного оклюдера. Я б хотіла зараз попросити нам показати буквально, якщо є можливість, якісь кадри з першої барахолки. І ви можете прокоментувати, де проходило, хто приймав участь, і скільки часу це проходило, і скільки грошей, звісно, ви зібрали. Конечно, значит, барахолка проходила один день. це було 9 іюня. Ми проводимо вихідний день. Вона проходила на вас це таке... сердце Европ... Европа в сердце Киева. У нас было, мы оцениваем где-то около 3-2 тысяч посетителей, было около 200 продавцов. И было очень много звезд, был Гарик Карагольский с Александром Меломудом, это такие очень два известных, вот он сейчас показывает его, бизнесмена в городе. В городе. Была певица Лоис, была Мариса Горобец, была Аня Завальская. И было очень много наших друзей и известных... Личностей, которые э, поддержали нас. И э, нам это очень приятно, потому что именно э, через поддержку таких людей, э, как бы к нашей инициативе э, было приковано именно все киевское внимание. Э, это уже вторая барахолка пошла. А про другу расскажите, она была больше успешной, или, может, навпаки, через події в стране трошки, ну, люди меньше заинтересованы этой темой зараз? Вы знаете, в тот раз мы определили для себя, на второй барахолке мы помогали деткам, которые пострадали в, ну, вот из восточных регионов Украины, из зоны АТО. И поэтому это была как бы такая очень актуальная тема да, для общества. И э, она была не, не знаю мне кажется что она была в четыре раза больше а у нас, ну, то есть у нас каждый раз то есть у нас появилась проблема как, с, как поместить киев а, в одном месте а, в каком-то одной площади в городе киеве это было просто нереально я думаю что у нас было 10 тысяч где-то человек было 400 продавцов а мы собрали 210 тысяч гривен которые разделили на три проекта. Первый проект это мы, отстро... мы купили парты и помогли отстроить школу в Славянске, там, где она была разрушена. Второй это были детки из Мелитополя и их мамы. И еще был один проект тоже помощь деткам из детского дома Антошка. Ясно, тож друга барахолка принесла більше результатів. І це це дуже приємно, що українці, не дивлячись на те, що в країні досі така складна ситуація, вони продовжують піклуватися саме про молодше покоління. Хотіла б звернутися до Андрія. Я вітаю вас, тепер да, да, здравствуйте. А з вами хотілося б поговорити про цікавий проект за участю Максима. Бахматове за склом, фактично, так, це реаліті шоу було. Ви, як двоє колег, по КВН і Камеді Клабу, якщо я не помиляюся, правильно? Так, так. Ви можете трошки більше розказати, що за проект, скільки він тривав і до чого він привів. Ви знаєте, мені якраз задали питання, на який мені буде відповідати. Я Максима дійсно знаю вже дуже багато років. А проекті подробно розказати не смогу. Я общую информацию знаю, что Максим месяц месяц, по-моему, да, был был около месяца вот за стеклом и собирал деньги. Мы мы вот виделись недавно тоже на записи на одном из каналов виделись с Максимом. Ну вы знаете, я скажу, что все все, что делается с открытым сердцем, все, что делается для тех людей, которые сами себе, к сожалению, помочь не могут, это все очень здорово, все очень классно и тут ну, наверное слово классно слабо підходить, это, ну це правильно зараз. В принципі, правильно всегда, але сейчас це особенно правильно. А ви самі не думали залучитися до чогось подібного? Бо це досить так ну, досить ексцентрично жити цілий місяць за склом, але це привертає увагу громадськості, і наскільки я знаю, грошей було зібрано досить таки немало. Ви знаєте, поки ніхто не Ну підлагав. Якщо но... предложат, <с> я з удовольствием соглашусь. Я наскільки можу сам. Помагаю, ну я діл ділу так это правильно сказать, Ну, не, я не афиширую особо. То есть, это у меня, а я адресною помощю займаюся. Моя сім'я займається адресною. Ви нам проафішуйте про свою участь у э, перших двох барахолках, якщо вона була, і э, що будете робити на третій? Чи будете брати участь? І що будете робити? Участвовать буду обязательно хронологія… Э, такая даже сложная у меня <laughs> с барахолкой. Ну, во-первых, это, это мои друзья Алена и вторая Алена. И, в общем, те, те люди, которые делают эту барахолку, очень близкие мои друзья. На первой барахолке мы были. Мы были с семьей. Мы не продавали ничего, мы просто покупали, оставили там какое-то определенное количество денег. На вторую попасть не удалось, потому что, я, если не ошибаюсь, у меня какая-то была там какая-то занятость, работа была. А на третью завтра Соответственно, 7 числа, 7 декабря. Завтра мы йдемо с сім'єю. Завтра мы уже беремо все, что у нас есть дома, все, что можно продать и выручить деньги. помочь. И все Всі гроші, що є вдома. Да, беремо Вічи. деньги, берем вещи и выносим из дома. Мы дому. Ми это Из дома, да. В общем, Завтра у нас какой-то необычный день в семье. А цікаво, що саме приносять люди на барахолку, що купують люди на барахолку. Це. Я не знаю, предметы поводу, я погано особенно эти уявляются. Якщо честно. Знаете, можно я, я, я сейчас от, от, отвечу: э, главное, там не, не вещи и деньги. Люди приносят с собой настроение, приносят с собой желание общаться и желание помочь. Вот это то, что приносят люди самого главного на барахолку. Ну и со, параллельно, соответственно, они еще что-то продают, что-то покупают, общаются. И та геометрическая прогрессия, с которой улица количество людей. На, на, с, первой, с первой по третью, это сумасшедшая просто, то есть меня моя знакомая попросила э, выделить стол, соответственно, уже по блату меня просила, чтобы я Алену попросил, чтобы дали стол, ну, то есть стол уже на, на позавчера практически невозможно было зарегистрироваться. Да не уже недели две как-нибудь а, ну зарегистрироваться, да, если честно. Даже, чай, даже, да, даже да, две недели. Есть... Поэтому, поэтому тут, mm -hmm. тут важно, наверное, даже просто желание людей в этой непростой ситуации желание помочь. Вот это самое главное. Ну, первые две барахолки проходили, насколько я поняла, под открытым небом. Да, а сейчас подходит. уже холодно. Вы не боитесь, что трошки людей поморозит Где будет проходить ну, эта барахолка? Во-первых, -во мы, конечно, этого боимся. Поэтому мы искали закрытое помещение. Да, мы проводили... <laughs> <laughs> мы, мы проводили с несколькими площадками у нас были переговоры. и В итоге мы остановились на Дарынке. Это там, где проходит уличная еда там есть платформа от завод, и завтра в 11 часов там, собственно, стартует барахолка. Там будет тепло, это помещение с центральным отоплением. Учитывая то количество людей, которые собираются к нам прийти, я думаю, что даже будет жарко. Они там просто на Надышат нормально воздух. Да нет, там тепло будет. Да, пока я с вами разговариваю, там наша команда волонтеров и девочек, они уже монтируются с самого утра. То есть мы целый день сегодня не монтируемся, чтобы наших посетителей удивить. Будут абсолютно невероятные вещи. Я немножечко расскажу. Хотелось бы, чтобы вы рассказали, что на Станок про арт компонент у барахолці, тому що це такий глобальний опенер. Я розумію ну, вже уженіочень. Опенер тему. що цікавенького буде з арту. Ну, на самом деле нас поддерживают очень много украинских дизайнеров, и в том числе людей, которые занимаются искусством. Это, например, Павел Гудимов, он завтра будет продавать какие-то невероятно красивые стулья. Он прислал мне фотографию, мы там все смотрели и уже готовы их покупать. Называется Зверти, они такие очень классные. Потом, ну на самом деле, брахолка это, мне как мне кажется, это и будет, ну это и есть арт, да? К нам приходят художники продавать свои картины, фотографы продавать свои фотографии, люди есть очень много хендмейда, который будет. Кроме того, у нас же там невероятное количество помимо, помимо продажи и покупки. Uh, у нас есть невероятное количество там еще каких-то вещей, да, то есть там можно будет поесть, там можно будет вы, выпить у нас uh, при открытии там самого ожидаемого бара в Украине, это The бар, который скоро откроется в арене. Uh, это еще uh, будут детские благотворительные мастер-классы будет благотворительный турнир по настольному футболу я думаю что будет, дуже будет очень много я... всего вы приходите uh, мы вас приглашаем бросайте uh, работу бросайте отдых приходите это на барахолте А, що, що? До котрої години буде барахолка? А, ми плануємо а, до 7-8 часов вечора. Значить, обов'язково буду. Все побачимося, думаю. <рес> да, я, я дякую надеюсь, вам за те, що ви до нас прийшли сьогодні до студії. Нагадаю, у нас сьогодні гостями були Олена Коваленко, ініціатор, організатор третьої благодійної барахолки і Андрій Бурим, український шоумен і резидент Comedy Club, який так само буде брати участь у завтрашній барахолці. Він пообіцяв.